Ну, с Россией вообще все кончено. Ее уничтожил э, Лили Путин, этот чувак, который прикидывается Путиным. А, кстати, искусственный интеллект, который сейчас был э, последняя программа, вот это, Кремль Путин, 25 лет, там документальный фильм, 2, 2 часов я решил потратить 2 часа своей жизни нормальной, понимаете, ради этого бреда. А Где этот чувак, который ну, говорит, что он настоящий Путин, угощал кефиром в Кремлевском... Этом, э, Холодильник из Кремлевского, холодильника этого чувака в очках, похожего на гомосексуалиста, дорогие друзья. Видимо, они там, может, там еще и трахаются вместе. Короче, искусственный интеллект определил, что чувак, который начал войну против Украины, значит, на 10 лет был старше, чем вот этот. Ну, только годы прошли, как-то должен человек наоборот старше быть. Он как-то помолодел на 10 лет, дорогие друзья. Искусственный интеллект все знает. Марку кефира искусственный интеллект четко показал, что это была простоквашина да, фирмы Дено. А марку холодильника, что это был немецкий Эденберг или как там его. Вот. Все распознал искусственный интеллект. Даже сказал, что руки у нынешнего, вот эти кисти, руки, пальцы, намного свежее и намного моложе сами руки у нынешнего а значит, Лили Путина, чем тот, который начинал войну. И Хотя мол... тот должен быть моложе, по идее, на три года, по крайней мере. Но тот оказался на 10 лет старше, чем этот, который вот, показывает свои моложавые руки. Да. Как вариант, возможно, он используется какими-то там омолодживательными засобами. Ну нельзя, Может, знаете, пересад... он... пересадив вот шкиру рук. Вот так можно наложить себе на лицо, там это. Но руки не изменишь, понимаете. Руки не могут помолодеть. И вены на руках не могут, понимаете, вдруг в момент перестать проявляться. Понимаете, в чем дело? Вот видите, вот у меня еще более-менее так держусь. И вен, видите, не видно особо. Вообще может перестать существовать Керченский мост. Просто один из пролетов Керченского, он же Крымский мост, перестанет существовать. А то, что мы начали сейчас бомбить всякие заводы, это только начало. Вот мы там очень хорошо залетели в Саранск там а теперь дроны не смогут они использовать на оптоволокне, то есть все закончится скоро. А мы тут бахнули по Туле, очень конкретно, да, где у них там всякие РСЗО они выпускают там и все дела. А вот это все, вот этот Армагеддон будет с 8 на 9 число. И когда нужно будет организовывать этот парад 9 числа, в общем, будет такая гнетущая, угнетающая ситуация, что ни о каком празднике речи не может идти собственно говоря, совсем. А поэтому может быть сорван действительно этот парад. А, ну, а если действительно у Зеленского есть а, твердокаменные яйца, а может даже свинцовые яйца, то я бы направил бы наши а, дроны, оснащенные искусственным интеллектом, которым не страшны ни запреты, а, интернета, ни связи мобильной не спутниковой связи просто на искусственном интеллекте рой дронов может полететь на Красную площадь и убить всех, включая Си -Зимпиню. Я считаю, что Си Зимпиня и Владимир Путин это наши главные враги, поэтому должны быть уничтожены во время этой войны. Орешник же не полететь, это же снова те его заявы, какие можно. Орешник это имеется в виду применение ядерного оружия, оно может лететь на, Искандер... на искандерах и на пинжалах. Угу. Никакого орешника в жизни не существует. Это абсолютнейшее вранье. Просто с некоторых пор они перестали нас пугать ядеркой, и теперь вместо ядерка у них слово орешник. Знаете, очень чем дело? Ну, по ядерка дуже де... богато звучало. Поэтому все, что на... а по нам все равно будут лететь 10, 11, 12 числа, как бы ни происходили ситуации на Красной площади, нас все равно будут по нам бить искандерами и кинжалами сразу после 9 мая. Поэтому будем отбивать, стараться все. Трамп телефонував Ердогану на днях з приводу тож, питання війни в Україні, чи вплине якось Ердоган на, на перемир'я, на перемовини між Україною і Росією? Ніяк ні, ні, він не може на це вплинути. А є ціни на нефть на це очень серйозно якби впливають да? сильно вони падають зараз і становиться абсолютно ясно. Як говорив у нас Лобановський, Вот. Все говорят, что Динамо Киев плохо играет. Посмотрите результат на табло. Да? Результат на табло цена на нефть значит, марки Юралс ниже 50 долларов. Война невозможна. Знаете, о чем дело? Как только Юралс упадет к 45, все, шансов нет продолжения никакой войны. Нечем воевать, просто бабла нету, все. Капец. А сейчас еще приезжает Дональд Трамп в Саудовскую Аравию. Сейчас Саудовская Аравия должна залить всю нефтью, Катар, Кувейт, все это они должны залить нефтью весь мир, чтобы снизились цены, побороться с инфляцией в Америке. Поэтому все, дорогие друзья, результат это было. Цена нефти Юралс ниже 40 долларов. Будет скоро. То есть эти дни все одно будут обстрелы, все будет лететь на нас? Да не конечно, все будут лететь, и обстрелы там. Единственное, что, скорее всего, звезды говорят, что более-менее обтекаемая такая ситуация, более-менее спокойно может быть именно 8-9 числа. Но 10-го опять начнет все лететь, как летит. И сегодня тоже может быть страшный вечер, да, 8 число все еще продолжается. И это даже несмотря на то, что избирают нового папу римского, конклав собирается, ну, этих тварей нет не с ними, а не стыда совести, которые находятся в Москве. А, ну, я считаю, что вообще Москву надо просто уничтожить. А, просто пока есть Москва, будет война. А, ну, это всегда так было во все времена. И а, вы же помните, дорогие друзья, а если как был Юрий Долгорукий, наш киевский князь, который переехал в Москву жить. А именно он первый раз а, спалил Киев, да, то есть уничтожил Киев. Слушайте. ну там Москва испокон веков жгла Киев. Вот, они всегда приходили сюда, уничтожали эти земли. Они Рязань они вырезали всех новгородцев. Помните, был господин Великий Новгород. Вырезали 95% населения, заселили своими москвичами. Так они все всегда делают. Они сейчас хотят вырезать украинцев всех, чтобы все выселились, убежали. А вместо них придут какие-то вот эти всякие русские типа Сибири там и заселят все эти районы. Вот сейчас Мариуполь полностью заселяется расистами, полностью, понимаете, в чем дело. Они всегда так уничтожали другую нацию, вырезали их и замещали свои население. Всегда так было. И то же самое они хотят сейчас уничтожить нашу страну. Но Украина выстоит, выдержит, а вот Российской Федерации я не вижу. И сейчас начнется гражданская война после смерти Кадырова. Будет, да. У меня было с в приводу Да, смерть уже прям сейчас вот, ему осталось жить максимум месяц, может, может полтора-два. Это, это самый потолок, которого может а, вынести у него. А, меня, меняли у него почку. Он под знаком весы, у него в доме здоровья а, находится именно этот орган. А потом у него с, очень сложные ситуации с надпочечниками были. Ну и последнее – некроз поджелудочной железы. Там тоже как бы. Короче, при таких обстоятельствах невозможно выжить. Поэтому, дорогие друзья, можете у меня заказывать медицинский гороскоп, гороскоп жизни, гороскоп здоровья, можете гороскоп смерти, от чего можете умереть, сколько лет можете прожить. Влад Роско умереть, по вайберу, по WhatsApp, легко со мной связаться. Плюс 38, 63, 524, 63, 24. значит, Рамзан Кадыров скоро умрет по всем его звездам, ситуациям, это, все. это прям сразу бросается в глаза. И после его смерти может быть гражданская война? Да, и развал Российской Федерации. Первое будет отделяться Чечня вместе с Дагестаном, потом отвалится Башкирия, которая захочет иметь общую границу с Казахстаном. Дальше у нас будет Якутия. Ну, то есть все начнут парад независимости по всей Российской Федерации. Ну и самое главное, в этом году Лили Путин уйдет из власти. Не случайно в этом фильме Путин 25 лет, да, он сказал, что он раздумывает над своим преемником. Значит, КГБ, ФСБ раздумывают как бы убрать Лили Путина и уже заменить двойника на какую-то другую кандидатуру. Я считаю, что... Після того, як Росія розпадеться, Україна заживе щасливо нарешті буде ну не знаю економічний розвиток, розвиток взагалі України. Період воєнного Юпітера, який знаходиться значить повідівська астрологія в домі смерті, розрушення війни закінчується в 29-му році. Я читаю, що після 2030 тисяч А, Украина станет супер классной, великой, замечательной большой страной, входящей в Евросоюз, а, и у нас ждет очень большая процветающая, а, значит, ситуация точно, точно так же, как со Швейцарией. Мы под одним знаком, зодиака с ними, под знаком денег, финансов, тельцом, поэтому мы станем не маленькой Швейцарией, а большой Швейцарией в восточной Европе. и даже польское экономическое чудо будет нам завидовать. Мы, мы обгоним очень быстро и поляков в том числе. Угу. А Зеленский а, будет при этом президентом, или нет? Ну, если пораховать, например... Зеленский наприклад... еще может один срок быть, и все, на этом все может закончиться. А як... ми ж говоримо про цитащі в Україні, це вже після Зеленського. Да. Ну, він, він докладе до цього э, зусилля, я маю на увазі, що він закладе фундамент в цьому всьому. Ну, він президент війни, він має розвалити цю війну. Це моя задача. Він створив цю війну, він нагнітав ситуацію до такої степені, що уничтожив канал Медведчука, все зробив для того, щоб війна почалася, але він повинен, в общем-то, розгрести цю війну. Тому що, дійсно, Если бы он не закрыл каналы Медведчука, давал бы возможность иметь другую точку зрения, полил бы свой рейтинг, значит, то, конечно, Москва, может быть, и не напала бы, а просто бы устроила какой-то Майдан по свяжению Зеленского, особенно после его шашлыков. Но они вообще думали слишком плохо о нем. Они просто не заглядывали в его гороскоп, в его натальную карту. Я вам всем советую заглядывать в натальную карту вот лично ваш, вот космический паспорт себе можете сделать. Действительно, можно всегда увидеть, насколько стойкий человек или нет. А у Зеленского Луна льве, а в соединении с Сатурном и Марсом не сломляемый человек. Ну как, как он мог улететь в Париж в первые три дня, когда там и самолет к нему там, в общем-то, говорили давай уже улетай, то есть Карлсон, но а Зеленский остался, потому что они видели его гороскоп. А я вот, кстати, занимаюсь натальной астрологией, поэтому, дорогие друзья, заказывайте у меня натальные карты, годовые соляры, по вайберу, по ватсапу легко со мной связаться. Плюс 38, 060, 524, 60, 24. Профессиональное предназначение для подростков, детей. Вот сейчас очень много идут в ВУЗ, тоже это можно определить. Являетесь ли вы возможным, я не знаю, юристом или митиком, а может вам а Лучше быть ювелиром каким-то, музыкантом, ну и гороскоп переезда, в какой стране лучше жить, тоже всегда можно определить. Ну а в годовом соляре э, узнать, как, где лучше всего встретить э, день рождения, в каком городе, чтобы на целый год у вас была супер-классная судьба. Всегда к вашим услугам. А дорогие друзья, еще раз вам говорю. А значит, помните, как Лобановский говорил, цифра на табло, цена нефти. Если цена нефти ниже 45 долларов за баррель Юралс, все, война заканчивается. Просто невозможно продолжать войну. От слова совсем. Ну, понимаете, когда... Ну, вот вы хотите... Вы заходите в супермаркет, хотите что-то купить, но денег у вас нету. Понимаете, ну невозможно уже это, какие -то... Не, можно, конечно, украсть из супермаркета, но за вами сейчас придет полиция и говорит, надо это самое, все равно вас в кутузку направят, там надо выплачивать как бы стоит. Нефть стоит очень дешево, чтобы продолжать войну. В Российской Федерации начинается финансовый коллапс. Понимаете, все, там катастрофа финансовая. Скоро все будет по карточкам. Картошка за последние три месяца подорожала на 80%. Казалось бы, вот картошка уже молодая, должна уже появиться новый урожай. А вместо того, чтобы это, она только дорожает и дорожает. А это единственное... Национальное блюдо Российской Федерации, потому что настолько там упал уровень жизни во время войны, что кроме картошки и хлеба они ничего не едят, понимаете, и молока. Все. Молоко уже дорого даже для них. Все. Война не может быть в ближайшее время, ну и Сатурн соединяется с Нептуном, переворот намечается в Российской Федерации. Все, конец этой войне в ближайший год. Поэтому Зеленский не будет всю жизнь президентом войны рано или поздно он еще и станет президентом мира, и это вы увидите в ближайшее время. Еще одна война, Индия и Пакистан. Как там будут развиваться события? Ну, я всегда говорил, и подписывайтесь на мой канал. У меня, кстати, 150 тысяч на этой неделе случилось. О, Слава витаю тебе. вас. Да, подписывайтесь, у Латроса есть такой канал, где я сразу сказал, что настолько спокойное расположение планет, а Сатурн еще и планета-символ заморозки входит в знак войны и конфликта Увен, 25.05.2025, я к этой дате все равно настойчиво всем говорю, что украинский кризис может завершиться, эта война у нас здесь. Поэтому все идет к тому, что не будут никакие войны разрастаться, они сейчас все закончатся прямо в этом месяце. Поэтому хуситы перестанут бомбить Израиль. Это последняя ракета, которая долетела до Бенгуиона, из такой аэропорт в тель прекрасный аэропорт, самый большой, там был несколько раз. То есть даже вот эти террористы-хуситы и то они идут на перемирие, закончится противостояние Израиля и значит, сектора Газы в ближайший месяц. Ну и самое главное, что это последние перестрелки между Пакистаном и Индией, потому, потому что после того, как Индия значит, напала на Пакистан, ему нужно было ответить, понимаете, по-любому. Ну, на этом все закончится, я не вижу никакой ядерной войны. Вот другое дело, если бы у них развязался конфликт в сентябре бы месяце, вот я бы вот это опасался. А сейчас на небе такая более-менее бедная ситуация, все разрешится в ближайшее время, и оппозиция между Плутоном и Марсом во второй половине месяца разойдется. Марс – планета войны, Плутон – планета смерти. И вот между собой они перестанут иметь, это такой аспект сложный, да, именно во второй половине месяца, когда все может разрубиться. Поэтому, дорогие друзья, можете не волноваться за Пакистан и Война закончится и там. Mm -hmm. mm -hmm. А бы так и было. А Кашмир, спирная территория, mm -hmm. так и залишится спирной? Так да, все так останется. Они уже там, Кашмир, спорная территория, сколько я живу. Я сколько себя помню, там она все время спорная территория, на которой живут мусульмане, а управляют вот эти всякие там Рикши, да, как-то индийские, вот поэтому я считаю, что, да, ну, если там мусульмане живут, ну надо дать уже эту территорию мусульманам, то есть отдать уже Пакистану, вот. Тем более Пакистан нас снабжал так оружием, что он теперь нечем воевать. В нам все продавали, а их оказалось, даже если Пакистан сильно бы захотел сейчас воевать, нечем, дорогие друзья. Все склады с оружием проданы в Украину. Саме тому, что война, нема боевать, так? Да, поэтому Пакистан это, в данной войне это наш союзник, а индусы союзник Российской Федерации, потому что они у нее скупают нефть, по, конечно, по низким ценам, но при этом не продают ничего Украине, никакого оружия. Поэтому индусы это наши враги, как и Китай. Там уже война начиналась раз в 18-19, я могу сбиться со счета, ну, раз в 17 она точно начиналась. И сейчас уже, наверное, 18 раз опять закончится. И сдерживающий фактор – это ядерное оружие. Если бы у этих двух стран не было ядерного оружия, там бы был уже конфликт очень жесткий, сильный, как между Ираном и Ираком в свое время. Большая была бы война. Но сдерживающий фактор – ядерное оружие. Поэтому, как мы только заявим в Украине, что у нас есть ядерка, ядерное оружие, война сразу может не только быть закончена, но и больше никогда не начата Москвой. Москва тысячу раз подумает, если даже у нас будет 10 штук ядерных бомб. То есть в любой момент мы можем ее направить на Москву. Вот и все. Я думаю, в ближайший год Зеленский объявит. Ну, очень удобное такое время он это скажет. Я думаю, он это заявит просто после заморозки конфликта. Только будет заморозка конфликта, Зеленский объявит, что Украина есть ядерная бомба. А то, что они у нас есть, я вам гарантирую, это хуже, чем орешник. И про это будет потом так что у нас есть? Є... Ну, конечно, да, нас, мы точно, так же, как в Израиле, скажем, там была у них женщина, да, которая сказала, в Израиле нет ядерного оружия, но если надо, мы применим. Мы то же самое скажем. <laughs> в Украине, конечно же, нет никакого ядерного оружия. Но если надо будет ядерка ударить по Москве, мы это сделаем. Mm -hmm. Это как про гарантии безопасности 9 травня. Ну, самое, как показало, что последняя история 21 века, что гарантий нету никаких. Когда Зеленский ехал недавно э, подписывать редкоземельные э, значит, договора с Дональдом Трампом, и там они поспорили с Джейди Венсом, э, и Зеленский все время просил гарантии безопасности. Нет никаких гарантий безопасности. Пятая статья НАТО тоже не является гарантии безопасности. Есть только одна гарантия безопасности – это владение ядерным оружием. Вот это самое главное, конкретное, четкое, чисто конкретная значит, безопасность. Поэтому Зеленскому нужно об этом подумать в ближайшее время и заявить об этом. А то, что у нас некоторые боеголовки остались еще со времен Советского Союза, я вам гарантирую, дорогие друзья. Мы не все сдали Российской Федерации. У нас тоже кое-что осталось. Почему вот сейчас э, сильно э, ст стопорят у нас с болгарскими вот этими оборудованием, атомными станциями, а там и в последнее время что-то блокируют продажу вот этих атомных станций из Болгарии. Просто мы там можем обогащать ядерным оружием э, значит, э, э, вот эти уран, да, вот обогащенный уран, э, именно вот обогащать именно те боеголовки, которые у нас есть. Поэтому вдруг застопорилась эта ситуация. Почему нам вдруг из Болгарии нужны были вот эти реакторы? Да? Вот для этого, дорогие друзья, для этого.